После переборки, после ремонта, конечно, желательно, чтобы часы еще какое-то время повисели, походили, чтобы все четко проверить. Потому что часто бывает так, что где-нибудь какая-нибудь неисправность, и она вылазит только через время. Ну и в конце всего производим регулировку, подкручиваем гаечку на маятнике. Если часы у нас спешат, гайку откручиваем вниз, маятник опускаем, то есть амплитуда становится больше и ход замедляется. Если часы наоборот отстают, то гайку крутим вверх и поднимаем маятник. Соответственно, у нас амплитуда уменьшается и ход часов ускоряется. По настройке будет отдельное видео. Всем спасибо за внимание и всем пока.